Всем анкорты, это русский голос аниме. Вы смотрите ежедневные новости, и сегодня в выпуске вы увидите. Новый сезон яркой Чихаи будет, но... годнота про музыкальный тандем. Перезапуск очередного тайтла, вышедшего когда-то там давно. 30 марта на площадке клуба Out Hall, улица Односторонка Гривки, дом 1. Вот это название. Пройдет первый в Казани аниме-фестиваль с блогерами «Анимир». Приходите, я там буду, кстати говоря, позажигаю со сцены, отвечу на ваши все вопросы и, конечно же, сфотографируюсь со всеми желающими. Ну и распишусь вам где-нибудь. Может быть, даже на Короче, сами придумайте где, бугага. Только смотрите, чтоб в рамках закона. Мероприятие обещает быть большим и интересным. Там еще и Кирилл Сойеров будет, Петька Коврижных, Римус вместе с Лесли. Ну, в общем, я дал инфу, а дальше сами. Скорее бегите за билетами. Их, кстати, можно выиграть в группе фестиваля. В описании оставлю ссылочку. Ну что ж, до встречи в Казани 30 марта. На официальном сайте третьего сезона аниме-сериала, основанного на работе Юки Суигуцу «Яркая Чихая», анонсировали, что релиз нового сезона откладывается на октябрь этого года. Создатели не объяснили причину задержки, но уточнили, что они будут работать, цитируем, «мамой клянусь, чтобы все было в лучшем виде». Напомним, студия Madhouse занимается разработкой данного аниме-сериала, а Морио Асака снова сядет на режиссерское кресло. Голоса озвучки также останутся прежними. Это что, мне что ли опять звучить? Первый сезон сериала вышел в октябре 2011 и был в меру динамичным и в меру драматичным, в общем, выдержанным в правильных пропорциях. Всего, кстати, было выпущено целых 40 томов манги. Неплохо так, и некоторые столько не живут. 10 апреля должно выйти оригинальное аниме «Король and Tuesday». К нему как раз выпустили крайне красивый и хорошечный трейлер, в котором показывается основной визуал. Забыл вдохнуть. Кроме того, нам немножечко рассказали про опенинг и эндинг. Шимабукура Миюри и Ичиносе Кана, два новичка в индустрии, озвучат «Короля» и «Вторника». Хорошо, что не «Робинзона» и «Пятницу». Срежиссированная создателем «Ковбоя Бибопа», работа выпускается в честь 20-летнего юбилея студии Bones и 10-летия звукозаписывающего лейбла Flying Dog. Но, не знаю, судя по рисовке, это аниме будет не из разряда. Мы сделали очередное говно на ебись, как и все здесь. Но скорее... Я детей 7 месяцев не видел, уж не помню, когда в последний раз спал, но аниме готово. Посмотри на мои руки. Это разве руки мальчика? Нет, это руки вложившего душу в китайский порномультик. В общем-то, ждем. Жуем, увидим. К перезапуску аниме-сериала «Корзинка фруктов» выпустили новый тизер, где звучат голоса персонажей. Опять эта корзинка. Это где сиротка-старшеклассница попадает в дом своего богатенького родственника, его братюнь и их общего проклятия? Это что ли? А в чем новость-то? В том, что выпустили тизер? Да ну вас нахуй! И вообще, что тизерить, если уже не просто мангу можно почитать или ранобэ там, а вообще посмотреть старое аниме 2001 года? Ну серьезно, целое аниме, вон уже 18, мать его, лет можно смотреть. Они, блядь, тизеры выпускают. Ну, дурдом какой-то. Ну а пока вы на экране видите лучший коммент к одному из прошлых видео, самое время поблагодарить тех, кто поддерживает нас на Патреоне. Спасибо всем, кто комментирует, репостит наши ролики и ставит лайки. Ссылки на Патреон и другие наши соцсети в описании к видео. Всем чмаки, лавки, обнимашки. Если ты на канале впервые, посмотри другие ролики и подпишись, если понравится. Обязательно проверяй свой колокольчик, чтобы не пропускать новых выпусков. Продолжим завтра. Я по-прежнему Анкорт, и хорошего вам аниме.